В целом туристический поток в Украину в прошлом году составил эти цифры, это э, ошеломляющая цифра, 23 миллиона иностранных прибытий. Это больше, чем приняла Греция и Болгария вместе взятые. За счет, конечно, того, что просто страна большая. И вот этот вот туристический поток у нас складывался, конечно, не из американцев там, и богатых там, японцев, а вот у нас тут просто ну, приграничные регионы, они часто ездили к нам, у нас безвизовый режим, и наибольшая часть это, конечно, Россия, это Румыния, Молдавия, это Беларусь, Азербайджан, то есть, но это 23 миллиона людей, которые приезжали сюда с иностранной валютой. Украина вошла в 2012 году в десятку самых крупных стран по приему иностранных туристов в мире. И при, вот таком, при таком показателе Украина не входит в 100 стран, которые умеют зарабатывать на туризме. То есть есть там рейтинг, это ЮНВТО, Всемирная организация по туризму составляет. Вот в, этих, в этой сотке нас там нет. То есть мы где-то есть вообще, но они вот больше станет не, не обликовывают. Дальше они там не учитывают их. Потому что мы не понимаем, как считать туристические доходы. Мы думаем, что это отели и экскурсоводы, которые там вообще должны освобождены быть от налогов, там, ну какой-то минимальный. Вот это и есть все доходы от туризма. А доход от туризма это совсем не это. Это то, что здесь турист потратил на все остальные свои э, потребности. Можно я добавлю вот как раз на эту тему, да, о падении туризма, я как раз вот про бизнес-тревел сегмент хочу сказать. Но, к сожалению, статистических данных на уровне государства объективных не существует. Вот этот упомянутый один тур это профанация полная, безусловно. Однако, вот по нашим таким субъективным наблюдениям, падение нашего сегмента составляет порядка 20% в этом году, но есть и позитив. Переориентация на outgoing, да, на выездной туризм туризм, она произошла э, на внутренний туризм. То есть те корпоративные компании, да, те корпоративные клиенты, которые раньше ехали там, в Турцию проводить свои конференции, там, в Египет, э, в Грузию и так далее, сейчас остались в Украине, потому что, э, понятное дело, курс у нас изменился, уже гораздо дороже ехать за границу, то есть деньги остаются в стране. Это тоже неплохо, на мой взгляд. Поэтому это вот такой месседж от нашего сектора. Спасибо. Я бы, тоже. Я бы еще хотел прогноз такой сделать. Я думаю, что э, туристический поток э, на новогодние праздники в Украине, которые будут впереди у нас 9 дней выходных, да, все мы знаем, э, в этом году, несмотря на все вот эти сложности, будет очень даже, э, очень даже успешный для украинского турбизнеса. Во-первых, потому что украинский турбизнес готовится к этим новогодним праздникам, и это явно ощущается, мы об этом знаем. Украинский внутренний туризм в этой связи, в том числе из-за курса, который имеет еще и вот такие положительные, оказывается, особенности, он простимулирует внутренний туризм. И я уверен, что... Вот такое количество людей, которые в этом году будут путешествовать по своей стране на новогодние праздники, я могу не с потолка прогнозировать рост туристического потока по сравнению с прошлым годом внутри Украины на новогодние праздники порядка 10%, это много, то эти люди потом будут дальше, чаще путешествовать по Украине. Алексей Евченко. Я могу привести некоторые цифры по Киеву, по туристическому потоку. Как сказала Анна, у нас же существует на сегодняшний день проблема статистики и учета туристического потока. Но если говорить о 9 месяцах 2013-2014 годов в сравнении, то по Киеву падение туристического потока составило около 30-35% к примеру, в 2013 году внешних туристов у нас было 1 215 тысяч, в этом году 704 тысячи за 9 месяцев этого года. И по внутреннему туристу 651 тысяча и 406. То есть, если говорить в относительных цифрах, то это около 35%. И одна из основных задач, которая сейчас стоит перед туристической администрацией города, это вернуть те потоки, которые у нас были на предыдущий уровень и не постараться сделать их максимально более качественным это то о чем говорит Александр то есть не просто чтобы к нам приезжали люди которые не могут потратить здесь деньги а создать условия чтобы те кто может приехать и потратить много японцы американцы австралийцы возможно англичане в том числе посчитали возможным поехать в город потому что здесь будет происходить что-то интересное четверо детей в моих школах каникулы, не знаю, где там еще. У <смешать> меня трое, <смешать> то же самое. У нас Алексей. Да. Семь на двоих. Ну, смотрите, первое, это то, те инициативы, с которыми выступает сейчас городской голова Кличко, это чтобы в управление муниципальным бюджетом вернуть определенное количество налогов для того чтобы город на месте мог что-то делать мог что-то делать с дорогами мог делать что-то с туристическим сегментом потому что на сегодняшний день практически все деньги уходят в центральный бюджет на месте ничего не остается и мы находимся в позиции просителя постоянно сейчас мы делаем определенные проводим определенные инициативы киевский городской совет будет обращаться сейчас в Верховный совет для того чтобы сделать то о чем сейчас очень много говорится да это децентрализация то есть возвращение определенного количества налогов на места это первое что э, если говорить о повышение лояльности к туристическому бренду. Вы, наверное, знаете, что в прошлом году был разработан и принят туристический бренд города Киева. Он не так активно продвигался. Одна из наших основных задач сейчас ⁇ это сделать таким образом, чтобы этот бренд начал работать. То есть составить программу продвижения города и туристического бренда города в массы. Это нужно делать как на уровне Украины, так и за рубежом. У нас 24 числа в Хилтоне намечается мероприятие, на котором Андрей Федоров будет, это создатель туристического бренда города Киева, будет еще раз его представлять. И мы после этого прописываем определенную программу, постоянно его продвижение, постоянно его присутствие в городе Киеве и не только в городе Киеве. Смотрите, есть две задачи. Первая задача – это создание условий, и вторая задача – это промоция. То есть туристический бренд, он отвечает за промоцию. Конечно, это должно дать позитивный эффект. Люди должны почувствовать, что в городе занимаются туризмом плотно, что в городе развивают туризм и относятся к туристу с вниманием и уважением. Когда вы приезжаете на сегодняшний день в Грузию, первое, что вы видите, это логотип Тбилиси -Лазию. И это тоже играет свое определенную роль. Человек попадает в атмосферу гостеприимства. Наша задача с помощью бренда и с помощью определенных действий создать максимальную атмосферу гостеприимства в городе. Должна быть причина, почему турист сюда должен приехать. Почему я должен приехать именно в Киев? Мы знаем, почему мы можем поехать в Барселону. Мы знаем, почему мы едем в Афину. Мы сейчас знаем, почему мы едем в Тбилиси. Это была целенаправленная программа городов и стран по Своих локаций, промоцию своих локаций, под промоцию своих дестинаций, мест. Соответственно, мы тоже должны этим заниматься. Плюс это создание комфортных условий пребывания туриста в городе. Это и туристические информационные центры, это и навигация на различных языках, это и сайты, которые информируют э, гостей о тех мероприятиях, которые будут проходить в городе. Это и мероприятия, которые подобраны таким образом и сделаны и поддержаны таким образом, чтобы усиливать э, те стороны города, которые мы хотим показать туристу и с точки зрения которой мы бы хотели, чтобы нас турист знал. Смотрите, в начале 2015 года, скорее всего, мы будем пересматривать программу стратегического туристического развития города Киева и по результату, по работе с туристической общественностью, экспертами, просто киевлянами, которые проявляют интерес к этой сфере, мы сформируем совместно те стороны, которые мы будем продвигать. У нас есть предположение, гипотезы, каким образом это правильно сделать, но мы чувствуем, что мы должны получить поддержку профессиональной общественности и услышать их мнение по этому поводу. Я еще добавлю тоже два слова. Можно говорить, конечно, о Тбилиси и о Афинах, но можно посмотреть на город Львов. Далеко ходить не нужно, да, там, где есть понимание на уровне мэра города, да, о значимости туризма и э, есть результаты, да, то есть это, этот регион он пострадал меньше всего в сегодняшних реалиях. И я недавно как раз была на встрече в, с представителями туристической индустрии Львова, в Львове, и в том числе с Львов Конвеншн Бюро. Они они на загрузку не жалуются, скажем так. И это вот как раз, мне кажется, вот эта совместная работа э, администрации и э, участников рынка, она дает свои результаты. Поэтому я, как вот представитель тур бизнеса Киева, выражаю готовность вот в таком сотрудничестве с вами, Алексей, и с КМДА в частности. Спасибо. И маленькое еще дополнение. Кстати, вы знаете, что во Львове это один из единственных городов Украины, в, в которой, в котором на сегодняшний день поднимаются цены на недвижимость. И это именно благодаря тому туристическому потоку и ауре туристической привлекательности, которую создал город. В том числе, но они переезжают туда почему? Почему они едут именно во Львов? Ну извините, Ивано-Франковск, Ивано-Франковский еще дальше, Ужгород еще дальше, но едут во Львов. Хорошо. К слову, извините. Вот и... Суспільне, ви Це моя громадська діяльність. Я розумію, але громадська діяльність у нас так. Був вільний від роботи. Час так я сьогодні. У, у другій годині не перебувайте. Задайте питання. Я вам відповім. Питання перше. Ви задали чи сьогодні я є на роботі? Сьогодні, у другій годині, я улітаю у вільнюс. Саме для того, щоб займатися питаннями телебачення українського. А зараз, до того як я поїхав у вільнюс, ще рахуючись у відрядженні, я проводжу цю прес-конференцію. Не переживайте за це. Асоціації є, в принципі, немає вебсайту. Не заїдь. Подивіться точно так, як в цьому. не знав жодне соціально з Не питання, де Е, наша асоціація в е, Фейсбуці має більше 100 е, е, учасників цієї групи. Якщо вам буде це цікаво, ми вам також а це можемо ви надати. Вересня цього так і є. Це так, це правда, 24 вересня. Ви, дякую, що ви це, це знаєте. Знає знає. Правильно.

Вже машуть нам Укрінформ, що ми наш час вже просто закінчується. Тому Таку, а, а, питання ще зрозуміло, так. ще загальний, якесь коротко. Загальний, да. загальний спад ринку від 30 до 40%. І це стосується і Одеси, і Києва, і всіх підрешки. А місцями джерело, джерело, джерело покажемо до 80 відсотків, якщо коїсь цікавить. Джерело якесь є у вас? Є. На що ви позиції? Я ну, задоволення ну, задоволен, ну, за пусті. Пусті всі отелі, в Києві. Ну зрозуміло, да, дякуємо і... гарно, шановні колеги. Загальне питання всіх. коментар У нас вже машуть пра... це. Не ми, це українформ. Це зовсім не ми. Я з задоволенням у мене ще є. Ціла година до літака, я відповів на всі запитання, якщо у вас буде, буде така потреба. Шановні колеги, я, я би хотів ще раз все ж таки, зробити акцент на те, чому ми збирались. І питання не в нашому. Дя... Так. Так. Питання... питання суто про коаліцію... Не перебив, ну, будь ласка, ну ви ж по майже. майже. Ми... Так, ніхто не знає, де вас мали Франківський, хто вже Шановні, справді немає немає взагалі ніякої теми для наших споречань. Насправді, і ніхто коли утворений, ні що коли хто зробив. Питання в тому, що дійсно сьогодні в коаліційних угодах тих, які оприлюднені, в жодній з них нема питання туризму. І ви, якщо і, і тому ми тому ми повинні разом всі робити для того, щоб е, зараз, коли закладається нова влада. Е, питання туризму не випало, в тому числі і ваша е, асоціація, яку не почув я її назву, її, її також треба залучати до цього. Ми тому в Фейсбуці і запросили. Я, я не казав, що так там це буде прес-конференція там Лієва якогось. Це е, ми запросили всіх, хто хоче. Саме так доєднався до нас пане Луксій, саме так доєдналася пані Яніна. І вам місце ось тут сідайте. Розкажіть, чому треба на туризм звертати увагу. Це не чиясь прес-конференція. Нам піар не потрібен. Я взагалі займаюся іншим. Це моя громадська діяльність. Нам треба переконати сьогоднішніх коліціантів в тому, що туризм це галузь, за допомогою якої можна багато що зробити. Дякую всім за увагу. Дякую. что вы в этот день пришли до нас и послушали все, что мы говорили.